делать сегодня? Вчера вот. Почему? Вы все прекрасно знаете. Будем прямо говорить. Да, мы в Дунгане зажиточно живем. Есть у нас деньги. Мы умеем работать. Ценим друг друга. Но эти деньги где-то нас портят. Предвзято стали относиться. Давайте, вот, все четко знаем. По улице гоняем, носимся. Машину бросим посредине. На базаре торгую. С ногами голыми залезем на это. Так снисходительно продаем все это. Это разве правильно? А? У нас в Астане тоже идешь в Дунгане. На, возьми. Тебе надо вон там показывать. Это что за культура обслуживания? Я сейчас был в Каракемере. Тишина. Все с уважительно говорят. Все уважительно говорят. Но мы понимаем, что провоцируют. Но мы же не должны поддаваться этому. Я сам тоже прошел через это. В 96-м году меня обстреляли, ухо прострелили. Челюсть разбили, вот она, полностью. Поэтому у меня речь искажается. Вы тоже это прошли, но я весь Казахстан помог. Я не просто сюда депутатов прошел. Все знают, которые со мной общаются в Дунгане. Я сам производственник, строитель. Меня уговорили во второй раз прийти в Мажилис парламента. Я знаю, что это за работа, и за то, что я бывший комсомольской партийной работник. Не просто там дается. И вы думаете, там просто люди сидят? И самое главное, какая поддержка нашей национальности. Вы представляете? Помните, это было 2 года назад, как чеченов там это маловодном. Голову отрезали и так далее. Было? Такое положение не сделали сегодня. Вице-спикер приехал, председатель рабочей этой комиссии. И в каком составе, посмотрите. Это такое уважение к вам. А мы свое лицо так показываем. Давайте, ребята, по-другому будем жить. По моей просьбе приехал сюда Бахытгул Смагул. Я хотел в Каракемере сегодня выступить. Они сказали, не надо, Шакир. Наоборот, это вот от парламента Бахытгул Смагул, твой коллега, выступит. 2 спикера, это депутаты Сената. Один из них, вице-спикер, это Дариги Назарбаевой, зам первый. Вы представляете, какое уважение к вам, к вашему этносу. А вы здесь взяли и на ровном месте себя ставите в другом положении. Вам четко и ясно сказали, я здесь буду членом этой комиссии, и вы прекрасно знаете, я слова на ветер еще ни раз не кидал. Если я пообещал, я все делал. Вот 2 года, 2 месяца я работаю, я еще слово ни одно не выбросил на ветер. Сказал, я делаю. Не говорю, я не делаю. И поэтому я к вам прошу, на колени, хотите, стану на колени. Давайте покажем свое единство, порядочность и человечность. Кончайте шуметь. Все делается в порядке закона. Я вам этот закон докажу. Если вы правы, а кто действительно не прав, он по закону сядет. Все понятно? Говорить долго не буду, задерживать не буду, я здесь нахожусь. Вот, вчера, все знаете, до скольки я мотался, во сколько лег спать, везде все мечети, Батыра, Аухаты, везде, по всем таможням был. Мне звонят, там, международное сообщество, где Хахазов, президента спит. Совесть бы знали бы. Я там на таможне нахожу, распределяю, с генералом хожу, людей пропускаю, делаю. И никто не видит. Кончайте вот эти сплетни нести. Неприятно. Я вам говорю, как дунганин. Я такой же, как и вы, с такого же теста, с такой же крови. Поэтому еще раз прошу, извините, за эмоции тоже горит внутри. Непорядка у нас много, законности тоже много. Мы на это скрывать не будем. Я сегодня объяснял тоже членам комиссии. Это только на нас сложилось. Это и в другом может вместе спутнуть. Как эти полицейские ведут дорожные, вы все прекрасно знаете. Они не считают с нацией, со всех берут. Все это мы прекрасно знаем. Но вы должны были доказать, во-первых, не бить там, коллегами не делать, ноги не разбивать, руку не поднимать на дорожке. Это же закон. Заснял, записал, передайте мне, все, проблем не будет. А что вы провоцируете? Все говорят, провоцируют 100 000 тенге. Специально так сделал, говорит это. И руки поднимать. Это правильно, что ли? Поэтому это было начало. Учителей бить. Вон, Аухаты, прям в лицо говорят.
снисходительно учителям относятся, плюют бумажку, она, говорит, за это зарплату получает. Ох, насколько мы стали умные и грамотные. Я депутат, если что, прохожу, вижу все, иду бумагу, окурок собираю. Всю жизнь так прожил. Поэтому я вас, аксакалы, мне 62 года, и то я обращаюсь к вам, как к аксакалам, ко всем. Братишки, пожалуйста, прошу, осознайте все это. Мы в Казахстане живем, нам некуда уходить. Знаете, какие плохие слова говорят? В Китае не смогли жить 150-142 года, сюда пришли из-за этого. И начинается всякое. Поэтому давайте мы покажем единство, правильность, и всем докажем, что мы правильные люди. Вот так будем жить. Большое спасибо за понятие. И теперь, если какие-то проблемы, я всегда говорил и захожу, не надо лишних слов. Я сам не люблю много говорить. Давайте конкретно делами. Есть здесь штаб, есть у нас Ибрагим. Через него я в том штабе нахожусь. Я каждый раз сюда приезжаю, смотрю, я здесь. Мне Нурлан Зайроллаевич дал возможность, чтобы я здесь был, пока все проблемы ваши не решились. Договорились? Пока не решится, ты не поедешь. Телефон мой доступен всем и вся. Все вот эти 4 года с чем-то доступен. Ну, вы прекрасно знаете, я до депутатства сколько сюда ездил и так далее. Свое время занимал. Хотя меня выдвинули с города Астаны. Вы понимаете? Это какой авторитет нашей национальности дали. Да, у нас всего 1500 дунган в Астане. И весь народ за меня проголосовал. Вы сами видели? Ассамблея народа, когда голосовали все члены ассамблеи, я 5-е место занял. Не просто за красивые слова, значит, знают меня до этого. Поэтому поймите меня правильно, я не хвастаюсь, я в лицо говорю. Как простой дунганин, как просто строитель. Я всю жизнь привык прямо в лицо говорю. И поэтому вы меня поймите, я вас ценю, люблю и уважаю. За вас душу отдам надо будет. Просто я не успел. Был бы я здесь, я пришел, тоже на баррикады стал. Не переживайте. Дауру хочу большое спасибо сказать. Молодец. Мы с ним в последнее время так сдружились. Молодец. Правильный человек стал. И было, наверное, ну чуть непонятие между нами. Сейчас я за него душой отдаю. Все понятно? А то некоторые говорят, там, я с Дауром как-то. Он пусть придет, скажет, в обнимку ходит. Сегодня вот вместе там все выступали. Договорились? И вот так мы все должны ходить вместе. А кто неправильно ведет, я вас прошу, я всех на место поставлю. Не переживайте, у меня силы хватит. Я своей национальности говорю. Кончайте в сетях, что попало говорить. Все это передается. Кончайте сплетничать. Хватает уже, ребята. Давайте по делу. Выходите в сеть, говорите, конкретно это хотим. Давайте, буду помогать. Все буду поддерживать. То, что я и делаю на сегодняшний день. И больше давайте не будем этого. Неприятно. Там пришли это дали. Все стоят здесь блокада. ЧС ввели благодаря на таким области. Знаете почему? Чтобы матрезервы к вам быстро пришли. Чтобы деньги завтра все выделили. Давайте вот эти вопросы. Стали бы и сказали, дайте деньги за ремонт, мы сами построим, сделаем. Тем самым сами заработаете и быстрее сделаете. Вот такие надо вопросы ставить. А вы рассуждаете там, я столько дал, столько это сделал. Да зачем это сейчас здесь? Еще раз сегодня пройдите домой, переночуйте, всем родственникам скажите. Через душу пройдите. Правильно я воспитаю ребенка. Сына, внука правильно воспитываю. Не надо принадлежать им такое отношение. Не только к соседней нации. К себе даже такого не надо. Допускать нельзя вот так. Есть ко мне вопросы?